Поставили мне натяжной потолок. На стенку эту надеялся, она такая кривая оказалась. Если смотреть, особенно сбоку. Да и другие стенки. Вот. Видно, да? Я не стал эти брать резиновые, туда вставочки штатные. Лучше это поставить пенопластовые бордюрчики. Они как бы эту кривизну уберут. Во всяком случае, не будет она в глаза бросаться.